Іспанської ієрархії в клубній системі Динамо більше не буде. Слідом за Роулем Ріанчо Вісенте Гомесом та Унаєм Ельгосою команду залишив керівник дитячої академії Альберто Босх. За роки проведені в Україні каталонський тренер встиг не тільки навчити футболістів, а ще й гарно вивчив мову. Оцем позитивне. Примакатерія тобто, я з десь. Думаю, що іграки розбівались. Думаю, люди задоволені. Ну, може, не всіх, звісно, але в общем. Я думаю, що так. Багато іграки е, вийшли в Ю-19 в Багато дубель. грають за зборні України по їх возрастах. Тобто, наші клуби, де хто більше іграков е, е, приносить зборної молодіжні. Тактовний, вимогливий і як будь-який іспанець, дуже емоційний Альберто Босх. Уродженець Барселони буквально на пальцях пояснював своїм маленьким підопічним сутність іспанського стилю гри. То есть, ну, самое важное, я думаю, это методология в тренировке. То есть, как ты тренируешься, говорят, да, как ты играешь. Если мы хотим сделать умных футболистов, то на тренировках всегда ты должен издавать лучшие возможности, чтобы они развивались интеллект. Ты должен подготовить упражнения, на которые они должны принимать постоянные решения, чтобы не просто э, e, игрок, ты даешь передать сюда, ты сюда, ты бежишь туда и ты туда. И они не должны, нет никакие решения в игре. Чтобы они правильно решили, при, принимали решение на поле, то значит на тренировку мы должны на этом привыкать. Надо ну, мозги разбивать. Підготовка майбутніх зірок «Динамо» починається з тренерів. Але, за словами Альберто Босха, далеко не всі працюють з дітьми так, як слід. Є тренери, які видно сразу, и это все со, с другой, ну, со стороны все увидят. И игроки, и родители, чтобы они уделяют больше внимания на команду, чтобы они постоянно думают, как, как усилит команда, как развивает качество, лучшее качество у каждого игрока. А может, есть другие, которые ну, сделать свою работу, а потом ну, уезжать домой, у них есть другие проблемы, в семья и так далее. То есть. Как работала Сыщенко? Ну, у нас просто разные, наверное, мнения в футболе. но ну, мы уважали друг друга и могли работать два с половиной года э, вместо, без проблем. Ну, были пару-три э, конкретных моментов, но мы решили без проблем. В Испании нет же трех месяцев подготовки? Понимаете, а у нас есть. И вот у нас видение свое, что мы должны работать над развитием качества, что называется общая выносливость, специальная выносливость. Значит, у нас есть периоды, да, общий подготовительный, вернее, там, втягивающий общий подготовительный, специальный подготовительный. У него такого разграничения нет. У него просто идет плановая подготовка. Но еще раз повторюсь, вот даже из тех его комментариев и тех объяснений недельного микроцикла вы услышали, так сказать, о тех как раз направлениях, которые, еще раз повторяю, мы, мы, мы над ними и работали. Альберта, я думаю, что вне всякого сомнения будет большая польза от того, что он находится с нами. Когда я приехал сюда, то есть они, методология тренировки, тренировка были совсем по-другому. Ну, мнение не футбола немножко по-другому, но не только я, когда я пришел, а именно когда ну, Ребров и Рауль первая команда, потом Висенте, потом я пришел и дальше потом Унай приехал. То есть были какие-то другие э, структура в клубі, інші напрямки, А, а у него раньше просто другое изменение футбола. Відсутність конкурентного середовища є чи не найголовнішим гальмівним чинником українського футболу. Отличається багато факторів. По-перше, багато гравців живуть на базі з інших містах, тому що, мабуть, відсутність з Іспанії, що набагато менша команда. намного меньше академия, чем в Испании. В Испании тебе не нужно ехать 5-6 часов в автобусе, чтобы играть с хорошим соперником, ну, на высшей лиге, скажем так. Там ты за полчаса играешь против всех команд, у них есть 2-3 игра в год на чемпионат, которые они могут немножко, и тренера могут видеть, могут собирать информацию по игрокам, видеть, как он развивается, если он прогрессировать, не прогрессирует, а все остальные ну именно с Динамо э, академия, которая ну подберешь лучшего игрока, то тяжелее. Здесь, э, ну я знаю, что много делают тесты, чтобы э, если бежит такой, э, столько метров за столько секунд, то берет или не берет. То есть в Испании никто не никто не делает тест, сколько метров бежит или сколько прыгает или какой-то другой тест. Это в Испании, например, это не делается. Семь лет никто не может определить, если игрок будет играть э, э, дальше или нет, если будет развиваться, но они выйдут, если игрок правильно думает на поле. Самое важное, я думаю, координация семь лет просто, чтобы техника более-менее потом, понятно, семь лет они могут развиваться на, на всех компонентах. В чем, ты считаешь, главная проблема украинского футбола? Что нужно поменять? Если честно, вот ты уже уезжаешь, да, подсказать нам, что нам, что мы не так делаем? Ну, Я не буду говорити <рес> Можна скільки завгодно сперечатися про різницю між українським та іспанським стилем, але лише результат як найкраще проілюструє, чи правильне рішення прийняло керівництво Динамо, закінчивши співпрацю з іспанськими тренерами.